Спеціальний гість студії новини сьогодення, директор туристичного агентства Вітір Стравстві Михайло Савченко. І сьогодні ми поговоримо про туристичний бізнес, оскільки в області буде проведено туристичний форум. От скажімо, наскільки важливо проводити такі заходи? Ну наша область має унікальне географічне розположення, тому, безусловно на в початку сезону проведення такого форуму. Оно, конечно, актуально для нашей области. Туристический бизнес это надзвичайно актуальный бизнес в Украине и даже приоритетный напрямок социально економічного развития. А вот э, ваше туристическое агентство, скажем, какой доход приносит государству э, и загалом целом э, нашей области? Ну, если брать э, про прошлый год, наш оборот в туристическом бизнесе был где-то около трех миллионов. Туризм, да, туризм это та область, которая пользуются у населения спросом. Правда, в прошлом году у нас было немножко меньше, чем позапрошлом году, но это социально-экономическое отношение в стране. Мы же являемся как бы лакомусовой бумажкой. Чем больше люди зарабатывают, тем больше денежек они несут нам, тем больше мы перечисляем в бюджет области. Когда проводятся такие форумы, это очень хорошо, когда приезжают к нам журналисты, когда приезжают туроператоры из других регионов. Но есть и другая сторона медали. Когда наши турагентства херсонские после таких крупных мероприятий вынуждены покупать путевки на Херсонское побережье в Киеве, в Донецке или в других регионах, потому что приезжает очень крупные операторы, которые с большими деньгами в состоянии выкупить. И мне кажется, что, в общем-то, нужно было бы больше обратить внимание на местные туристические фермы и наряду с такими крупными форумами проводить форумы местного значения. Я имею в виду, чтобы в этих форумах участвовали херсонские турагенты, туроператоры – и хозяева или арендаторы баз отдыха Херсонской области, потому что вот это звено у нас выпадает по сравнению с такими странами как Испания, Турция, там тот же Египет. У них основной прирост это внутренний туризм, вот. А у нас нельзя сказать, что основной доход это, хотя Украина сегодня уже, я имею в виду то, что принимается на Украине, я надеюсь, что в этом году эта цифра вырастет, но она уже начинает конкурировать. И хотелось бы, чтобы это было больше. А причины, несмотря на красивые слова, которые говорят все государственные деятели, на самом деле это все не так. Вот, допустим, сегодня снята масса поездов, если для Херсонской области. Это у нас наша, но это два месяца, к сожалению, это июнь и июль. Май у нас только идет раскачка. С август, по половина августа, у нас цены уже падают. Почему падают? У нас прекрасная погода, у нас масса овощей, у нас масса фруктов, а уехать невозможно. А вот э, на недостатность сервису скажется туристы? Не, э, херсонцам рассказывать какая э, инфраструктура у нас в железном порту, особенно в железном порту в лазурном, в железный порт говорю особенно, потому что когда э, пляжи либо не убираются, либо убираются плохо. Люди, которые приезжают из других областей, вот э, приходят на это грязное место. У нас есть э, на побережье есть очень хорошие отели. А є готелі, які були построєні ще при Радянському Союзі. І вони я не хочу сказати, що вони погані, но треба було б, конечно, вже і проводити якусь -то модернізацію, тому що нові готелі, конечно, на голову вищі. Ну і все таки, незважаючи на це, влітку всі пляжі заповнені, всі пансіонати і бази відпочинку заповнені, але мені здається, що саме зараз час купувати путівки, так от. Звісно, правильно. совершенно правильно для того чтобы получить более дешевый отдых нужно покупать заранее это касается всех направлений вот допустим поездка автобусная поездка в польшу на три дня если вы бронируете за 8 недель она составляет 68 евро это с одной ночевкой на территории Польши. Остальные ночевки ⁇ это ночные переезды. Ну и плюс, конечно, 35 евро ⁇ это консульский сбор. В наших пансионатах, если позаботиться заранее и заранее покупать, то можно купить дешевле, чем будет в сезон. Ну, я думаю, цікава інформація була для наших глядачів і ті, хто планував свій відпочинок. А ті, хто може не планував, то вже загорівся таким бажанням. Саме час придбати путівки. Спеціальний гість студії новини сьогодення, Михайло Савченко, директор туристичного агентства «Вітер агенства Дякую.